Я... Спасибо большое по поводу вопроса. Я абсолютно согласен следующее, что с одной стороны э -э, институт богатсмена это не есть замена других бизнес ассоциаций. Это дополнительный рычаг с точки зрения привлечения внимания к определенным вопросам. Но он не это не будет человек, который заменит все бизнес ассоциации, будет решать да, супер э -э, умный, супер и так далее. Найдите во-первых идеального человека, который был бы разбирался в бизнесе, не был, э, у которых не было, не тянул бы на себя все одеяло, с другой стороны, разбирался в государственных вопросах и так далее. Поэтому это общественный институт, это площадка для привлечения внимания как дополнительно к определенным вопросам. Спасибо. Теперь спасибо в отношении технических регламентов. Сегодня Министерство экономики, экономического развития и торговли проводит мероприятия в областях, собирает бизнесменов, людей, и потенциальных бизнесменов в лице студентов, э в том числе наши уполномоченные, они ездят, собирают людей, объясняют, разъясняют. Но действительно, я уже понял сегодня, мы э еще до этого тут встречались, э действительно, поскольку есть такой вопрос, то я думаю, что э информационно-аналитический центр инноваций и торгово-промышленная палата, я не возражаю, если мы проведем Давайте запланируем какое-то мероприятие по техническим релампам. Потому что я так понял, для людей это темный лес. Как мы не пытаемся это объяснить, для людей темный лес. Но я только сразу скажу, вот честно, сразу. Если говорят о том, что после подписания договора об ассоциации с ЕС и вступления в силу сразу же зоны свободной торговли, судо... судостроение, космическая отрасль и авиастроение, вообще никак не пострадают, потому что они не имеют к техническим регламентам вообще никакого отношения. Технические регламенты во всем мире устанавливаются как инструмент безопасности по отношению к потребителям физическим Спасибо. лицам. Значит, я вам напомню, просто есть так называемых пять горизонтальных регламентов. Ну, их нельзя назвать, ну мы как бы, не считаем с техническими регламентами, но они у нас в виде законов. Один из них, из пяти, например, это закон про безопасность харчевых продуктов. А еще есть 27 регламентов. Мы договорились с европейцами, что мы начинаем первые четыре регламента внедрять. Значит, в течение двух лет, там есть переходные периоды. Мы эти четыре регламента будем отрабатывать. Почему? Потому что под них... По 4 регламента нужно 1600 стандартов, осталось разработать 1060 стандартов. И э, мы, конечно, благодарны Европейскому Союзу, он оказывает нам техническую и финансовую помощь, потому что технические регламенты начнут работать и использоваться лишь тогда, так как мы это планируем когда у нас будут соответствующие аккредитованные лаборатории Европейским Союзом. Кстати, я здесь же хотел бы сказать, что, например, во взаимоотношениях с Россией, вот Россия очень волнует этот вопрос, тоже технического регулирования, как мы дальше будем, мы как раз им предложили о том, что, как, например, в Порошену, хотя это не технические регламенты, давайте мы определим на территории России, на территории Украины аккредитуем в лаборатории. Аккредитуем. И здесь наш потребитель проверяет свою продукцию, получает сертификат, отправляет ее в Россию. И чтобы также мы, Россия это признавала, а также мы будем признавать, что если эти лаборатории российские проверили, дали, так сказать, поставили знак качества какой-то, мы тоже никаких претензий не имеем, мы этому всему доверяем. Поэтому я поддерживаю эту идею. Давайте мы как-то организуем, совместно проведем э, вот такое мероприятие. да, Может быть, постараться тоже как можно больше э, людей привлечь. А по поводу замов, это вопрос. Была проведена административная реформа, все улажено, все уложено. Дякую вам.